Здравствуйте все, кого интересует данная тема. То есть проблема скрипа старых полов. Вот, решил обновить пол и заодно убрать скрип. Для этого находим лаги сверлением тонким сверлом. Находим лаги. И каждую досточку просверливаем с одного края. Вот так вот. Вот так вот. Немножко под углом. На 3, на 2,5 миллиметра под саморез. У каждого лаги разной толщины, поэтому тут произвольно. И затем небольшую фаску снять, чтобы утопить саморез. Так по всей комнате. То есть одну лагу с одной стороны отверстие сверлим, следующую лагу отверстие с другой стороны, также под углом. Сейчас все и дело подготовил по всей комнате, полностью по всей комнате. И сейчас буду заливать клей ПВА в эти отверстия. Можно 2 раза даже. Ну, сколько войдет. Там, не знаю, по несколько капелек. Клей ПВА попадает через отверстие и между лагой и доской остается. И саморез входит легче. Ладно. Следующий этап отдельно сниму.